Сьогоднішня ранкова кава не тільки інтелектуальна, не тільки розвиваюча, але й вона іще така інтенсивна і енергійна. І говорю, це неспроста, а тому, що у нас вже є гість. І цей гість сюди приїхав на велосипеді, незважаючи на те, що ранній ранок людина пересувається так, розумію, завжди на велосипеді. Але я багато завжди говорю, будемо зараз питати. У нас президент велоклубу там де ми Сергій Ларшин. Доброго ранку. Доброго ранку! Розкажіть нам, будь ласка, давайте почнемо а, з того, що от буде 31 травня, якраз у нас випускні всі будуть, але це не єдині свята в Кіровограді. І ще буде Володень. Що за володень? Що за свято, як воно буде проходити? Це традиційний всеукраїнський праздник велосипедистов, який проходить уже несколько лет. У нас він вже юбилейний юбилейный пятый рік. В прошлом году мы собрали 250 участников, надеюсь, в этом году их будет еще больше. Собираются не только велосипедисты, но и роллеры. И как бы наш вот такой возрастной контингент вот от самых маленьких, потому что родители приезжают на велосипедах в рюкзаках с детьми, с маленькими грудничками, на багажниках, на маленьких велосипедах. Это такой большой велопарад по городу в сопровождении ГАИ. И, естественно, он очень зрелищный. Велопарад заканчивается в том числе такой развлекательной программой, где мы проводим конкурсы какие-то и, и какие-то там эстафеты для того, чтобы люди могли... Во-первых, пообщаться, получить удовольствие, то есть у нас такой как бы и пикничок мы устраиваем, ну каждый как бы для себя, своей компании там, и так далее. То есть это такой большой велосипедный всеукраинский праздник, хотя он уже не всеукраинский, потому что при всем при том, что у нас как бы, ну, как бы на уровне политики мы там с Белоруссией, с Россией, может быть, не очень в хороших отношениях, но тем не менее и как бы страны соседние тоже присоединились к этому празднику, и там также во многих городах проходят эти мероприятия. Чтобы принять участие в велодне, нужно где-то заранее зарегистрироваться или это для всех желающих? Нет, на велодне мы не проводим предварительную регистрацию, хотя, конечно, у нас есть в социальных сетях там как бы такая условная регистрация, но на самом деле мы не ограничиваем. Будете не будете, да? Да, мы не ограничиваем, то есть кто приехал, тот и приехал, мы всех будем рады видеть, поэтому приезжайте, участвуйте конкурсы, о которых вы говорите, они как-то поощряются, есть призы, подарочки? Да, конечно, у нас есть как бы люди, которые наши спонсоры нам помогают, поэтому обязательно все участники, ну вообще все участники велодня получат тоже свои небольшие, но скромные подарки, каждый участник. И естественно, что те, кто будут принимать участие в конкурсах, естественно, будут тоже получать свои подарки. Ви говорили, що з немовлятами навіть приїжджають е і їздять. А для самих тих уже немовлят трошки підросли, теж же буде якесь своєрідне велосвято, тільки пізніше. Так, так. то есть уже это стало тоже традиционным. Третій год ми будемо проводити велогонку для самих маленьких учасників, для дітей від 2 до 10 років. это 8 іюня на території Дрендропарка, там возле того іскусственного озера, которое стоїть уже багато лет без води. А я с двух роков, вот такие карапузы уже будут сами ехать. Да, это, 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 самый зрелищный заезд, потому что эти маленькие дети, они, они как бы экипируются так же, как и взрослые, в велошлемах, с номерами, как у взрослых велосипедистов. Естественно, родители там как-то помогают, их подталкивают, вдохновляют, но это самая такая зрелищная, самый зрелищный заезд. Круто! А вот сюда Я... вот уже нужно регистрироваться, да? На, на да, эти А на детскую соревную? гонку, да, нужно регистрироваться на нашем сайте vela.quer.ua, потому что э, мы берем только 100 участников. Каждый участник, каждый ребенок получит даже не один сладкий подарок, это может, возможно, будет мороженое, там какие-нибудь шоколад и так далее. И, естественно, победители также получат, как и взрослые велогонщики, там дипломы, медали, возможно, кубки. Так сказать, одразу они свою энергию вытратить, а потом и пополнить уже соло да, да, щем... да, да. да, и возможно там, естественно, поскольку нас поддерживает в том числе и Дендропарк, то есть для победителей тоже будут как бы в прошлом году Дендропарк всем победителям выдал карточки для участия, то есть они могли бесплатно кататься на аттракционах. Ну и хочу сразу сказать, что у нас также будет традиционный конкурс для мам, который называется «Супер мама». И этот конкурс победители мамы, скорее всего, что традиционно от Центра здоровья «Драйв» получат абонементы месячные. Мамы мают тоже, да, на велосипедах проехать? Да, ну, естественно, на велосипедах, у которых дети на более-менее уже больших велосипедах приедут. Классно. Ну, надо, на жаль, надо, на жаль надо. Ти не можеш піти в номінацію супермама. Є да, вже 11. Я не, не, і в супермаму тоже Ты не уже Ну, Ми зробимо в конце концов конкурс супер папа, не будуть бігати. За дітьми. І за супермами будуть бігати за своїми. Знімаються тормоза з велосипедов. І суперпапи бігають за супермамами. Ну, нормально буде. З приводу Гальму, от сказав Павло, є якісь небезпеки. есть, на какие небезпеки взагалі варто обратить увагу велосипедистам? Ну, велосипедистам большое внимание нужно уделить те, кто ездят по проезжей части. Потому что э, мы как бы боремся за то, чтобы каждый велосипед, велосипедист знал правила дорожного движения. Потому что мы должны быть равноправными участниками дорожного движения. И, в принципе, вот велодень, он посвящен как раз именно той самой проблеме, чтобы, во-первых, э, все-таки вот мы в и в прошлом и позапрошлом году раздавали, у нас это, ну как бы на всеукраинском уровне были правила дорожного движения для велосипедистов, специально, бесплатно раздавали, распечатывали эти правила. И в этом году мы также будем об этом напоминать. Но, естественно, что мы напоминаем э, своим таким большим движением, что велосипедистов очень много в городе, чтобы водители как бы вот были более внимательны к типа митинга в защиту прав велосипедистов. В какой-то степени, да, да. То есть мы тоже должны оставить свои права, потому что, увы, к сожалению, в отличие от европейских стран, мы пока не имеем э, организованных велодорожек, поэтому мы вынуждены а ездить. какая-то работа? Я вот только хотел спросить там... Э... Ну, или... сейчас как бы работа ведется больше в таких крупных городах, как Киеве. В Киеве уже есть велодорожки, во Львове чуть-чуть есть, по-моему, где-то в Харькове. Поэтому мы пока тоже понемногу так вот накапливаем материал для того, чтобы рано или поздно, тем более сейчас такое время, что, понятно, не до нас. Мы но очень прекрасно. много появилось вот этих вот велопарковок возле супермаркета, возле больших Ну да, учреждений. но ну, велопарковки... Это уже, я считаю, шаг вперед. В том числе и велопарковки возле мэрии, это как бы наше круг дело. То есть мы же должны все-таки стремиться к какой-то цивилизации, поэтому нам приятно, когда мы видим, что эти велопарковки пользуются спросом, что там стоят велосипеды, и человек может реально приехать в магазин или там по делам в нашу мэрию куда-то или в обл. Там даже классный бы был такой вот пиар-ход, я только что подумал, что вот установили возле мэрии велопарковку и подарили мэру велосипед. Вряд ли будет, наверное. наверное да, я думаю, что он ездил, но... способен себе сам купить этот велосипед и ездить. Хотя вот как бы в европейских странах, э, то есть там некоторые служащие, так сказать, чиновники ездят на велосипедах на работу. Ром, папа это. римский, вот же ж. Но ой, там очень большой процент целом, людей, которые пересаживаются да. самостоятельно на велосипедах. Ну, мы к этому подходим, потому что с тем подорожанием топлива, ага. я думаю, что многие будут потихонечку с автомобилей пересаживаться на велосипеды, по крайней мере, в черте города. Это вполне реально. И гораздо быстрее на велосипеде доехать, чем на автомобиле. Ваша организация проводит не только вот в летнее такое вот благоприятное время для велопрогулок соревнования, гонки, но и в зимнее время, и есть какие-то сложности вот, в зимних гонках какие-то, может быть, были э, серьезные какие-то опасные ситуации случались у вас? Ну, естественно, что мы проводим <coughs> вообще любительские гонки. Опять же, до нас никто не проводил, и в том числе мы первые начали проводить зимние экстремальные гонки на велосипедах. Как правило, велосипедисты покупают в том числе и шипованную специальную зимнюю резину на велосипеды. Конечно, там есть уже свои сложности, потому что в зависимости от погоды, такое бывало, что там немножко прошел дождь, подмерзло и так далее, то есть поверхность достаточно сложная. Поэтому в этом как бы есть свой интерес, слава богу, никто ни разу не пострадал серьезно, все нормально. И в летнее время мы проводим гонки, в том числе мы проводим велопоходы и осваиваем и нашу область Кировоградскую, и вообще Украину. Каменец-Подольск недавно вот ездили на майские праздники наши ребята велоклубовские, и мы участвуем также в разных соревнованиях любительского, естественно уровня, в других городах. То есть велодвижение очень интенсивно развивается, очень интенсивно, и даже может быть некоторые и не совсем замечают так это, не интересуясь. Но если вы зайдете в интернет и попытаетесь вот как бы эту тему разобрать, вы увидите, что велодвижение, не знаю, наверное, уже скоро начнет как бы обгонять наших профессионалов. А как долучиться до вашей организации? Вот вы рассказываете, сколько крутых штук вы влаштовываете, как стать членом, я не знаю, угодно? велосипед. Очень, Просто. Купить. Очень просто, да, нужно иметь велосипед, иметь желание. И у нас базовые наши, как бы мы их называем, покатушки, так. Каждое воскресенье в 9 утра мы собираемся возле нашей центральной спортшколы и выезжаем за город, то есть на разную там длину маршрута, в зависимости от нашего желания, как мы выберем. То есть каждое воскресенье в теплое время, когда позволяет погода, у нас это уже, ну не знаю, наверное, пятый год сто процентов воскресенье фактически никогда почти не отменялось. Сколько активных членов вашей организации в Кировограде? Ну, сложно сказать. Я думаю, что, наверное, человек 50 самых активных, такие, которые более-менее постоянные. А так, ну, нас достаточно много, и мы не зацикливаемся, как бы, вот на каких-то одних персонах или одних проектах. Мы, как бы, стараемся поддержать всех, по крайней мере, вдохновляем mm -hmm. тех, Ну, то кто есть, даже... тут нету такого, что вот, какие-то там, членские взнес, внески там... Ну, у нас есть добровольное пожертвование, потому что некоторые вопросы мы там решаем такие. Это, как бы, никто на этом не зациклен. Кто может, тот может там что-то пожертвовать. То нет, мы, как бы, не заставляем... Ну, мы этого. с вами до, до эфира общались о стоимости нормального велосипеда. Это ну, не, не, из дешевых, если вы действительно хотите себе, друзья, приобрести хороший велосипед. Вот Сергей нам объяснял, что это как минимум 5000 гривен нужно. Ну, минимум, да. Минимум. То есть у нас хорошие велосипеды, понятно, профессиональные велосипеды могут стоить и 5000 долларов, скажем так. А любительский хороший велосипед в районе так 50 тысяч, это так, чтобы вы купили велосипед и знали, что он нормально вас прокатает. По крайней мере, сезон вы не будете там особо ничего регулировать, заглядывать, ремонтировать. Вы сезон 100% проехали, потом сделали профилактику, и следующий сезон вы опять спокойно ездите. Ну, то есть, это вот дешевле, просто это уже какие-то китайские подделки, которые вас будут подводить, и вы больше потратите на ремонт и на замену запчастей, нежели просто как бы жадный платит не один раз. Ты говоришь, что это дорого, а это дешевше, чем машина в любом разе. Ну, и полезнее тоже, да. приемлемее. А вы давно на велосипеде? Ну, не знаю, сколько себя помню, как бы в детстве был велосипед, потом он где-то пропадал, появлялся, то есть, ну, последние 10 лет, наверное, точно. Какой велосипед. у вас первый велосипед был? Двухколесный. Это я уже не помню, это было очень давно, поэтому, ну, когда мне купили, помню, родители велосипед, тогда он был, я тогда жил еще в России, в Сибири, далеко, маленький городок, то там весь двор приходил на него смотреть, uh -huh. потому что он, такая модель была первая, я, конечно, был очень горд этим. А, так что это, как бы, вот это, наверное, вообще те, э, мы считаем себя, вот те, кто сейчас взрослые люди ездят на велосипедах, это те, кто, как бы, вот остались еще в детстве. Мы не выросли так в какой-то степени. Не докатались. Не, не, да, да. Не да. Не мы докаталась. так не докатались и не докатаемся никогда, поэтому это для нас уже на всю жизнь. Ну, в любом случае, вот умение ездить, умение держать равновесие, это вот научился и больше ты, ну, это не забывается. Ты можешь... Да, даже если пройдет лет 10, точно, то есть сядешь и поедешь. В ближайшее время э, велодень, потом этот роверок, или когда будет да, для да, так называться. А какие еще планируются у вас мероприятия? Все, все традиционные или какие-то? Ну, таких можно? мероприятий, может быть, не будет глобальных. Будут, естественно, велопоходы. Они как бы планируются там ну, какие-то, могут быть трехдневные, там, однодневные, разные То походы. То есть это как положено с палаточками, на да, плечи, да, с палатками поехали, выезжаем, да. да. То есть, кто-то, возможно, в Карпаты будет велопоход, тем более Крым у нас сейчас забрали, поэтому это наше любимое место было езды, мы много раз туда выезжали. Ну, с другой стороны, как бы это нас подталкивает осваивать другие регионы, потому что мы были в какой-то степени зациклены mm -hmm. на этом полуострове. Теперь у нас все равно много чего интересного. И Карпаты, и вообще, как бы Украина настолько красива, особенно западная часть вот Украины, что нужно туда ездить и ее осваивать, и мы это будем делать. Мы вам желаем, чтобы ваши планы реализовывались и чтобы к велодвижению присоединялось... Ну, как минимум, мы вдвоем сейчас начнем з ближайшей зарплаты откладывать. Не, я хочу все-таки побажати, щоб все-таки у нас зробили ті велодоріжки, щоб у нас були от я знаю, що і світлофори, навіть є спеціальні для велосипедистов да. за кордоном, і більше було велопарковок. Одним словом, щоб у нас було велосуспільство. А так, глобально, спасибо, да. Спасибо. А я при, приглашаю всіх наших кировоградцев пересаживаться на велосипеды, присоединяться к здоровому образу жизни. Ну и как бы. Все-таки быть, если и не членами нашего клуба, но членами такого, скажем так, массового велосообщества. У нас сегодня в гостях, друзья, был Сергей Лашин, президент велоклуба Там, где мы. Огромное спасибо, Сергей. Мы не переключаем канал, продолжаем общаться на приятные темы.